Бля, люди інваліда війни ламають. Жорстко дай стану. Один наручників, і, наручник і поїхали. Хорошо. Ну, в мене рука поломана. Почало наручники. А знайомимося, будь ласка, з цими двома особами. Оце однаково, ханя однакова, везде вона відбувається. Спрашуєш у людини документи, він каже, які документи? Він каже, які документи? Только документы у меня много документы. На транспорте засыпешь. Ну, конечно. Ну, мы. Салют. А другой стороны. Физическую силу он будет застосовать. Вот вы и застосовали физическую силу там, где надо ее застосовать, а не против инвалида. А Сливы! 8 -8, 8 -8. у вас ва На голову, да. Я пэр... пэр... а мужичок, а я не пойму, а а или что. Фу, блядь. Ладно, Что ты она, Что ты, блядь? Вот так ты не вымена, ты вытяни мана, я их молитва, что робите? Да, види, не мана, дай встану, что ты робишь? руку, Не потеряйтесь, руку дайте. Не потеряйтесь. Аа, тут пластина, вы ему не сломайте ей сейчас. Ну, что это за бред. Да дай встань, не ломай руку, мне, ты можешь быть человеком. Фух. Жестко, дай встану, один из наручников, и, ж наручник, и Нет, поехали, Нет, хорошо? Наручники, -то, то ну, моя рука поломана. Начало наручники. Пш, я не, не Крим, скажи, Крим я задержан, на, забери мне телефон, чуешь? На, и снимай до упора, сейчас поедем в отдел. Дай встану я, Нет. один наручник. Начало наручники, потом встану. Да не ломай руку. Ты можешь не ломать Я можешь упрещал много раз. Чем? Что ты предупреждал? Ты вообще не предоставил. Руку то люди инвалиды войны ломают.